Сегодня разберем вопрос, как устанавливаются газовые столы, камины и обогреватели Алютенза. Все изделия доставляются нашим заказчикам в собранном виде. В комплект изделия входит стол-камин, газовый композитный баллон, ветрозащитный экран и декоративное наполнение чаши. Для запуска изделия установите его в зоне использования и подключите заправленный газовый баллон. Засыпьте декоративное наполнение чаши в виде стекла или камня, а также поставьте на стол ветрозащитный экран. Остается только нажать кнопку пьезорозжига и включить регулятор подачи газа. Ваш стол-камин готов к использованию. Наслаждайтесь теплом и атмосферой огня.